Дорогие друзья, доброго дня, с вами Анастасия Федоровская. И в связи с тем, что у нас сейчас вирусное такое состояние, ну, у большинства, скажем так, да, очень многие болеют и очень много кашля. Кашля любого абсолютно, сухой, влажный какой-то раздражающий кашель, который не прекращается, ну, целыми днями, скажем так. И я покажу одно упражнение, мы с Олей делали ролик на ютубе, но не все же видят, и поэтому я сделаю коротенький ролик. Чтобы убрать кашель, нужно место, ну, источник этого кашля, он идет через голосовые связки, через гортань, у нас воздух проходит, и, соответственно, раздражаются голосовые связки, и появляется охриплость, хриплый голос. Так вот, чтобы это убрать, нужно улучшить кровообращение в гортани. А как это сделать? А очень просто. Мы опускаем голову немножко вниз и находим наше горло, так называемое, да, и его пальчиками вот так зажимаем, чтобы оно двигалось. Вообще оно должно двигаться. И вот мы его зажали, поворачиваем голову влево или вправо и 3 или 4 раза кашляем. И мы чувствуем под пальцами, как двигается наша гортань. То же самое в другую сторону. И таких упражнений несколько делаем. То есть в этом месте у нас, да, в области гортани улучшается кровообращение и, соответственно, уменьшаются вот эти раздражающие воспалительные явления. Поэтому пользуйтесь и будьте здоровы. С вами Анастасия Федоровская.